Я генеральный директор сельскохозяйственного предприятия «Неполон» Водотурский Алексей Афанасьевич. Я приехал сегодня с командой наших людей. Вот, вчера мы ввели в эксплуатацию поселка Градиска в Полтавской области такого же предприятия, которое мы планировали построить у вас здесь. Я как руководитель компании, особенно в финансовый этот кризис, мы известная компания на Украине не только, Мы обрабатываем 80 тысяч гектаров земли. Мы являемся одним из самых больших инвесторов в аграрном секторе Украины. Мы инвестировали в экономику в основные фонды новых построенных введений в эксплуатацию предприятий 17 предприятий. И мы возрождаем с удостоверением на Украине. Наша компания разместила в, в прошлом году заказ. на строительство 24 судов на заводе Ваден Ярц Океан. И мы уже в ближайшие дни получим этот заказ полностью, уже 24-е последнее судно. После этого мы планируем завершить, начинать строить еще 20 столько же судов и буксирный флот. Для чего? Вот. Я как руководитель крупного сельскохозяйственного предприятия, мы являемся лидерами аграрного сектора Украины. Наша компания вот, поставила за цель с целью удешевления логистики отдаленных регионов Украины от центров сбыта зерновых и масличных культур, возродить Днепро и другие реки Украины как транспортные артерии Украины. поскольку в мире перевозки водой, продуктов различных, являются самыми экономными. И это, безусловно, отразится на аграрном секторе Украины, увеличением доходности от реализации по подсчетам порядка 4 миллиардов гривен. На реализации этого инвестиционного проекта будет задействовано и задействовано сегодня и работает, а в целом 24 тысячи рабочих мест. Будет создано две с половиной тысячи новых рабочих мест. И в данном случае будет задействовано и судостроительное предприятие, которое находится в условиях финансового кризиса практически без работы, две с половиной тысячи рабочих. То есть наша компания прониклась идею Патриотичная идея, я считаю, сегодня на Украине – возрождение Днепра как транспортной артерии. Поэтому мы под Днепру уже построили 4 предприятия, а планируется под Днепру в экономически э, приемлемых районах э, 7-8 предприятий. В том числе, учитывая недостаток элеваторных емкостей в вашем регионе и в том числе в юге Киевской области, недостаток емкостей порядка 400 тысяч тонн. Поэтому с целью минимизации транспортных расходов сельхозтоваропроизводителями и выбрано место строительства на бывшей промышленной площадке или нынешней промышленной площадке, той площадке, где возле дамбы непосредственно с левой стороны и возле самой дамбы в основании Промышленные части, промышленные части Канева, строительство современного элеваторного комплекса и современным причалом, который будет способен принимать вновь построенные суда и буксиры на заводе «Океан», принимать для погрузки зерна и, вполне возможно, для приемки зерна более качественного в этот регион.